Всем привет! Вы на канале Алиса Бра, и сегодня я покажу, как делать самолетик. У меня уже их 4. Раз, два, три. Чистенькие. И 4. Я буду делать 5 и покажу с вами. Мы берем чистый, или черновик, или чистый листик. Или как вам показать. Берем и складываем все. Сейчас. Меня сегодня папа научил. Берем и складываем вот так. Треугольничек. Вот так. Загибаем листик. Теперь мы делаем конвертик. Это опускаем вниз. Загибаем. Я это называю конвертиком. Вот, конвертик. Правда же похож? Конвертик. А теперь мы берем вот эти угловые и также делаем, как сначала. И в самом-самом углу оставляем место. Сейчас я вам покажу. То есть, получается, делаем вот так. Теперь вот этот у нас оставляется. Вот этот. Вот эта штучка. Мы ее загибаем, чтобы было на пересечении вот этих двух углов. Вот так. Тут цвет я реально плохой, но я уже на всю включу. Может быть, к цвету. О, вот так у меня точно не видно. А может, я поняла. Так, самолетики вы на планшеты на место. Все 4 надо 5 перекладывать. У меня чисто белый. Самый хороший литок. Тут также. Вот, тут даже планшет съезжает. Ладно. Опять эти самолеты надо передвигать. На чем мы с вами остановим? На загибании. Наверх. Так. Теперь что надо? Мы вот это складываем. Сейчас. Я сложу. Мы вот это складываем вот так. Сейчас. Вот так. И вот так вот сделаем. У нас получился такой мини-самолетик, но это еще недостаточно. Мы берем крайние угловые и я вам дальше покажу. И загибайте их наверх вот этой штучке. Загибаем их наверх. Ой, у нас что-то вылезло. Это не должно быть. Это вот это. Также делаем и со второй. И у нас получился самолетик. Вот такой. Я вам покажу, как он летает. Смотрите, сейчас. Он стоит вот тут, вот возле картины. А он сейчас возле шкафа. Пойдем к шкафу. Вот и наш самолетик. Тут валяется где-то. Вот он. Самолетик. Это только обычный самолетик. Меня папа научил. Просто папа умеет делать самолетики, а я не. Итак, у нас 5 самолетиков. Я сейчас их все запущу и вам покажу, как летают они. Сейчас
Сейчас буду только кидать. Раз. Два. Прикольно мне. Три. Новый самолетик, который мы сейчас только что делали. 4. И 5, наш самый леток. А мы сейчас пойдем смотреть. Первый у нас упал вот сюда, возле стула. Вот такой самолетик. Брошу туда же. Зелененький у нас упал вот сюда. Беленький наш упал вот сюда. И вот этот вот с курицей упал вот сюда. Опять возле шкафа. Вот такие у нас самолетики. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Пока-пока.